Кому-то хочет. Вау. Такой редкий кадр. Да ладно, они у нас дружные. Ой, не каркай. А Туся, что такое, а? Туся, ты что такая резвая? Рыбы хочешь? Вот все, теперь точно сегодня рыбы не получите, раз такие блатные. Баська! Баська, когда побежала? мы хотим с вами поделиться одной историей. У нас есть две кошечки, как вы уже знаете, и они очень любят рыбку. Бася! Бася, иди кушать, скорее. Давай, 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 давай. иди, иди, иди. Сама, все на место. Давайте рыбку, девчонки. <связывая> 谢谢你在里面。 Нет, еще одна минутка. Вот хватит. Я вообще не боюсь давать целое. Че? Они промороженные были. Не, ну, что, это кости. Ты, видишь, эти такие кости перемалываются на раз. Ну не знаю, это в хоть перемалывала, а кто захотел заготил телефон. Не, оно ну, же тоже грызло, как она И вот мы для них ставим размораживать рыбку. Вот это место над печкой, чтоб они не достали. Когда мы в прошлый раз так сделали, оказалось, что одной рыбинки там не хватило. И мы решили выяснить, как же кошки забрали ее. Сама-то она не могла пропасть. Там вот есть такая дырка, значит они как-то туда все-таки пробрались и нюхали. Мы решили, поставили видеокамеры и решили заснять весь этот процесс. И думаю, он вам тоже будет очень интересен. Кто же все-таки ее украл, Туся или Бася? Вот в чем вопрос. Не переключайтесь. А может вообще на самом деле не кошечка это Ага. А кто-то вылезет там вот у нас с вентиляцией забрался вот туда и достал съел а мы думаем что это наши кошки нет сегодня мы узнаем кто это там соседи повылазили оттуда кошки. Соседский... Да, может он снял вот эту решетку и залез а? пока подозрение конечно кошки но мало ли что и у нас до сих пор остался вопрос куда же делась мойва Ну, в общем, теперь рыбу мы там оставлять не будем, это уже понятно. Будем размораживать в другом месте, там, где они не доберутся. Если вам понравилась эта история, подписывайтесь на канал и не пропускайте наше следующее видео. Ставьте лайки. Лайк, лайк, лайк.